Будь добр, поделись с ребятами, как сегодня рыбалочка проходит. Ну, ночь пустая, а с рассветом хорошо. Вот так. Ночью немножко погрустил, да? И актив, и пассив, то есть исходы. 4 поймал, сейчас одна убежала. Сбила малька. На что поймал? Все на актив-то или нет? Ну, одна на пасту, одна на малька, 2 на эклипс. Ну, исходы, 2 на эклипс. Жень, рассказывай, как, что, на что? Паста. Паста у тебя, да? Да, 5 Какая? паста и одно железо. Одна железо, да? Вот, железо вот, самое крупное. На железо подбило, но вот сегодня, в отличие от вчерашнего дня, как Димоныч, наоборот вчера было, а вот сегодня вот паста. Запуски поймали 3, потом после запуска 2, а одну и 5 сходов у нас. 5 сходов. На что у вас клевало? Приехали вчера днем, утром. С соседом уговорил его. Клевало 2 на блесну. Остальное, одну на эклипс, а остальное все на пасту. Все на пасту. Паста какая работала? В основном зеленые. Зеленый сыр, да? Зеленый сыр. А горизонт, в каком горизонте рыбка ходит? Только со дна. Все со дна. Да? Поклевки были целый день. Вот, паста и ну, с утра по темному работала паста, расцвело спиннинг на запуске, блес на руньке работали хорошо. Вот. Потом резина потихонечку. Практически все клевал на пасту и все поймал на пасту. Паста, сыр, значит, брала ближе к берегу. Ну и постепенно, как бы, так как все подмерзало, приходилось немножко смещаться и, конечно, Лед за тобой, ты ото льда Да. двигался. Ну, очень приятное ощущение вытаскивать из-под льда, как подводная лодка всплывает. В общем, адреналина получил уйма. Те, кто говорят, что как бы в Ольгово ничего не клюет, вот вам результат. Все ловят, кто умеет ловить. А кто говорит, умеет ловить, и здесь рыбы нет, я вам так скажу, что рыбы здесь полно просто.